Нужно поскорее найти выход. Нет. Что за шум? Надеюсь, он ничего не заметит. Толпаный компрессор. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Проклятие. Ты что там шумишь? А? Кто включил свет в ванной?
Твою же. Ты что там шумишь? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Кто закрыл дверь? Проклятие. Что за черт? Кто это там шумит? Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Попробую позвать на помощь, если кто-то будет проходить мимо. Ага! Где ты, черт возьми? Ах ты, тварь! Это из-за тебя он сбежал! Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Ага! Давай, бегом. Спасибо. Я уже думала, не выберусь отсюда. И бежим подальше от этого места.